Девчонки, приветики, приветики. Мы где сегодня? Да. На природе? Да. Что будем делать? Отдыхать? Да. Да. И ночевать. А в чем будем ночевать сегодня, Ангелуша? А в палатке. В палатке Софийка будет сегодня ночевать. А я в машине. А ты в машине? А может тебе еще и в палатке понравится? Нет? Все наши выходят с автомобиля, со своего. Держи. Велосипедик. Что ты хочешь? Чарлуша замерз в шубе. Так, что тут наши девчонки делают? Катаемся. Катайтесь на гамачке? Да. Конечно, мы заметили, что вы в наших очках забрали у мамы очечки. Да. Да. Классно вам. Что там, Софи? Я их сопил. Смотрю. Идут. Конечно, идут. А я сам. А там я. Детки кричат. Юрий, как там наша картошка на подходе? Котелочки, картошка. Готова? Шлычок, колбаски. Картошку к Наташе неси. Одна удочка, вторая. Ну надо подожди, отвить книжку малым потолочь. А, молодец. Белый гриб. Вот такая красота. Удочка моя ясная. Наташа режет мой перчик. И вот так вот красиво. Видите, как красиво. Зимушка пушистая. Молодец, певица моя. Девочки, он сытный банан. Может, пока мисс не надо. Оп, смотри-ка. Курочка, шампиньончики. На подходе. Да, Софиюшка? А куда ты пошла, красота моя? Куда? Надоело ты ей уже вот эти. К другим? Ого. Там дым. Да, там дым. Вот такая красота. Стол какой красивый, как отсвечивается. Там падает. Квасик любимый. Грибочек столько осталось. Грибочки все покушали, все любят. Софишка, что там? Словили? Покажи ко мне. Рыбку покажи. Ой, она еще ротиком делает. И я хочу поддержать. Иди к Софийке подержи. Дама с собачкой. Мам, подержи мою собачку. Может, мою? Нет, ты не ее потом. Иди. Только не урони, ладно? Идем. Идем. Так, здесь. Как я. Так. Смотрите, что положено. Чухон. Да, моя боится, моя навряд ли возьмет. Или возьмет. Софишка, дай ангелушки, Софийка. Дай ангелуши, сок. Сейчас. Он или сейчас. Все, одна палаточку собирают. Красивую такую палаточку. Смотрите, какой красивый закат. Дорожка. Ну что, сидим? Да. Сидим? Классно нам? Да. Скоро в палатку пойдем? Да. Что будем делать? Спать. Давай, Софийка, не вижу. Софишка, ты где? А я здесь, моя бочка. Спать будем, мой котенок? Да.
Ты хотишь спать? Да. Туда пошли. Ну, да, закипело. Сейчас, значит, по чайку на ночь и спать, да? Да, я останусь, я буду сейчас спать. Вот зинуть, так. Ищешь, волки ноют. Ууу, так. Выкусит, еще раз. Как наша малышня здесь. Ангелуша уже вроде как спит. А Чарлик не спит? Да тихо ты. И София Чарлик спит. Чарлик сторожит. Софиюшка спит. И Ангелушка спит. Все, потом перенесем их в палатку. Да, это любимая семья. Это мой город любимый. Это любовь моя. Это наши города. Это милая семья. Это мой город любимый. Любимый, это твоя Беларусь.